Восстановим атмосферу, вы здесь? Давай, готов, самого раскаля. Ай-яй-яй. Это лоустаймеры. Вот так мы будем их называть. Друзья, мне кажется, что мне вот это ухо у меня оглохло, вот это еще до сих пор не оглохло. Я хочу, чтобы оба. Вот теперь все ровненько. Чуваки, это было реально мощно и круто, и вообще невероятно. Джулиан Маттауэр, Тимана Бакестайн. Вот так должны проходить батлы. Всего лишь Наташа пропустит свой самолет, но ради такого, почему бы и нет, да? Я думаю, что можно. У меня там няня набрали суицида дома тоже, поэтому ничего страшного. Все хорошо, продолжаем качать. Нам необходимо решение от судей. Хотя я бы продолжила еще несколько 500 тайбрейков, бы впилила и развлекалась. Мы говорим